эти мои кости. Я совершил повторный выстрел в ее сердце. Ты выглядишь так мил. Сотни пропущенных звонков на телефоне. Похуй, я съел залов, ты лег в кровать слегка не в форме просто. Я вышел с дома, хуй пойми, где оказался снова. Мне без тебя хуёво, но с тобой еще похуже. Потел на мармеладке,